А вот Одесса. Да, Одесса. Ужас, ужас, что происходит. Коммунальщики с бусификаторами сцепились. Задували газом, там вот дети. Ну вот, пожалуйста. Ну вот так вот. Вязали хлопца, и эти под замес попали. Даже... Ну вот вам, пожалуйста, тоже коммунальщики. Снежками по ним бросаются. Дурдом. Ну, вроде говорят, отбили парня. Это тоже, интересно, герой, коммунальщик. Ну и все. Крики понятные, да? А что они делали? Они посыпали. Этого коммунальщика одесского задули газом. Отбивали хлопца. И вот так произошло. Ну, вот так. Народ четко высказался. Но это ж не пани Ольга, которая там, дякую за мужність, возле памятника Бандеры снег чистит. Это в какой-то Одессе разбрасывают там песок, чтобы не подскользнуться. Это другое. Это другое. И вот это другое, оно сейчас влезло вовсю в головы украинцам. Вот Одесса, та же самая. Да. Ну вот, пожалуйста. Собаки, мусорные баки, все вот это вот с окна снимают. Этого же хлопчика, собственно, и тянут в белой футболке. Коммунальщики за него тоже вступились, те в газ, задули. Вот так это выглядело непосредственно. Пытались освободить. Ну, вот так. Вот вам и отношения. И это на фоне того, что как бы надо останавливать мобилизацию, надо вот как-то переходить к рекрутингу. Каменское. Одище просто. Газом задули. Женщины там, дети. Вот так вот. Вступились женщины и дети за, собственно, ну и другие люди, да, за того, кого крутят. Ну, а те ничего не нашли лучшего, как применить газ. Это вот сегодняшняя, так сказать, ситуация. Вот с другого ракурса. Такая же история. Девку забрызгали, да. От этого беспредела, конечно, все в шоке. Полиция уже никого не спасает. Полиция так, для проформы во всех этих замесах. Она не участвует и никому не нужна. Обращаться туда бессмысленно. Хоть сейчас в последнее время и пытаются рассказать, что вот смотрите, что-то такие и происходит. Вот, мол, например, в Одессе. Вообще уникальный случай. 3 ТЦКшников, 3 задержали. СБУшники. Ну и там прокуратура об этом отчитывается. Вот оно, это задержание. А что задержали? Значит, они вместе с добровольным помощником, есть такие добровольные помощники ТЦК, поймали хлопца и начали его катать по городу и требовать от него $6000, чтобы его отпустили. Как-то его потом выпустили, побили. Опять на привозе говорят, что этот хлопец, которого тягали, из которого вымогали деньги, а он был там чей-то родственник из СБУ. Все, на следующий день хлопнули, накрыли, операцию провели, всех задержали. Не того просто они решили покошмарить. Не на того напали. А так, конечно, да, конечно, это победа. И самое интересное в этих случаях это очередной этот ответ областного ТЦК. Руководство Одесского областного ТЦК заявляет по бескомпромиссной позиции по поводу любых проявлений противоправной деятельности.
15 числа раскрыли факт совершения криминального преступления 3 военнослужащих ТЦК города Одессы. Криминальное расследование, служба в ЗСУ — это высокая ответственность перед государством. Использование статуса военнослужащего для правонарушений — это позор. Ну и, в общем, все в том же духе. Будем сотрудничать, поддерживаем. Молодцы правоохранители, что эту заразу искореняете из нас. Ну, Тернополь же. То же самое происходит. Вот, пожалуйста. Женщины матерятся, женщины отбивают своих мужиков. Тут я, к сожалению, не могу вам, ну, как бы, да, поставить звук. Но я думаю, все, в принципе, здесь понятно. То есть женщина тоже вцепилась в своего мужа, как в прошлые разы. И вот прямо на снегу. И вот один из ТЦКшников, подходят другие женщины. Вот она, понимаете, вот она лежит, да, непосредственно на своем мужике и пытается его. Ну, а этот говорит, я сейчас тебя как бы лупану, из тапок вылетишь. Очень интересно, что это все вот подходит этот товарищ, тоже ее типа снимает на телефон. Ну и, собственно, беседуют. Они кричат, сбрось форму, не позорься. Ну, он подошел, говорит, я сейчас как бы начал ей угрожать. Вот так вот. И вот тут фотографии. Ну, в процессе этого Месилова люди поснимали и публикуют для того, чтобы все видели, все знали их в лицо. И это не оккупанты, это не какие-то, или кто это? Ну, вот у него там у одного там что-то пистолет, у другого баллончики, они всех перцовые, все у них нормально. Они ими задувают, они ими пользуются в городе Тернополе. Вот, пожалуйста, и полицейского тоже, который ничего не делал, а только помогал. Ну, от полиции вообще сейчас никто ничего не ждет, если так честно. Ну, вот так, как бы по-нормальному. ГАЗ уже никого даже не удивляет. Ну, вот очередной, скажем так, очередной движ в Одессе. Этому пареньку уйти не удалось. Смотрите, 4 здоровых тела. 5-й тоже там стоит, двери открывает. Засовывают в бус и вперед. Защитить тут было некому. Утро было. Все делается очень быстро, профессионально, оперативно. Быстро, как говорится, рассказывают, как надо родину любить. И это никто не может объяснить. А у этого человека, который снимает на фоне это из окна, что там на фоне? Правильно, телемарафон. Телемарафон. Вот, еще один. Это город Ровно. То есть сразу все понятно. Нашли хлопца. А хлопец ничего не как бы он шел, он ел вот эти конфетки. Skittles в пачечке. Ну, понятно. Это он сам упал, если что, для протокола. Наверное, прыщик был под глазом. И что-то как-то не так, наверное, выдавил. И вот он там содрал, и вот это вот все в крови. Не, никто не поможет. Мужчина, который это снимает, он это, собственно, делает. Вот эти, пожалуйста, конфетки Skittles разноцветные такие. Ну, или какой-то зеленый M&M's, ну, вроде как Skittles. Наступил своим сапогом солдатским, а он его кушал, шел, понимаете? Ну, вот так. Ну вот, собственно, все как бы нормально, все в порядке вещей. Причем интересно, что ты от этого никуда не денешься, не вырвешься, да, потому что, ну вот, например, полицейские, которые это сопровождают, вообще как бы на Волыни вообще человек с ума сошел. Осудили полицейского, который для улучшения показателей составлял постановление на вымышленных людей. Например, вот за курение в запрещенных местах для правдоподобия он менял
марки сигарет. Ну, то есть он протоколы составлял, а таких людей не было, которые курили. И вообще людей там не было, он просто Иванов, Петров, Сидоров, но протоколы составили, разбираемся, показатели. Это для них показатель. Это для них вот раз, и вот показатель. На полицию надежды никакой нет. Никакой. Абсолютно. На какую-то справедливость, что ты знаешь, что ты больной, тебе нельзя в эту армию, тоже нет никакой справедливости. Вот сегодня ДБР, ну это ГБР, Госбюро расследования, опубликовало сумасшедшие же вещи. Так, якщо подумати. Правоохоронними органами викрито корупційну схему військово-лікарській комісії. Голова ВЛК за сприяння посередника на систематичній основі отримувала неправомірну вигоду за ухвалення рішень про непридатність та обмежену придатність до військової служби. Такі медичні висновки дозволяли військовозобов'язаним ухилятись від виконання конституційного обов'язку в умовах воєнного стану. Задокументовано понад 20 епізодів одержання неправомірної вигоди. Під час санкціонованих Ну, то есть, видите, он и документики принес, денежку оставил, еще и подошел и поцеловал. обшуків вилучено понад 300 тисяч доларів США готівкою, а також значні суми у посередника. Досудове розслідування триває. Прокуратура послідовно... Смотрите, как он ее благодарит. Он несет ей доллары, он ей там ручки складывает, кланяется, она сидит, смотрите, в леопардовой юбке или что это такое. То есть нормальная такая движуха. реагує на будь-які прояви корупції, що підривають обороноздатність держави. Да, конечно. Вот как она выглядит. Вот бабушка с деньгами. 390 тысяч долларов нашли у нее. 390. Зовут ее Куриш Валентина Анисимова. Она руководит ВЛК в Каменской, ну это Дзержинск, да, бывшей поликлинике Днепропетровской области. Нормально. Нормально. А чего не? Вот нашли при обыске. Обычная врачиха. Обычная. Это сумасшедшие обороты. Это сумасшедшая кормушка. Но мы же видим, что все-таки что-то будет предпринимать власть по этому поводу. Обязательно будет. Обязательно перейдут, например, в рекрутинг. Да? Об этом вот депутаты рассказывают. Верховна Рада продовжила загальну мобілізацію і воєнний стан як окремий вид діяльності і життєдіяльності держави. То есть это же просто... Смотрите, он с этим умным видом, он думает, что он умные вещи говорит, этот депутат. Кукиш, он правду говорит. Это отдельный вид деятельности и вот вообще жизнедеятельности государства. А вот эти ТЦКшники, вот эти ВЛКшники, это продукт жизнедеятельности государства. Ми говорили перед тим, призначаючи міністра оборони Федорова, що потрібно змінити в самій мобілізації. Мобілізація в такому вигляді, якому вона зараз є, не дає бажаного результату. Насильна мобілізація в даному випадку має бути замінена рекрутингом і мотивована мобілізація. Молодим людям або людям призовного віку потрібно, мобілізуючи, чітко сказати, що держава дає. Яке грошове забезпечення, соціальний пакет, а не просто мобілізували, бо це твій конституційний обов'язок. Друге, ми маємо чітко ухвалити закони, на який термін мобілізуються люди. Війна широкомасштабна триває 4 роки. Через те наступає фізична, психологічна і моральна втома. Людям треба чітко ці речі казати. Через те, продовжуючи цей особливий режим воєнного стану і загальну мобілізацію, ми говорили саме про це. Є велика надія, що новий міністр оборони, він зрештою це обіцяв з трибуни, він буде робити реальні реформи. Реформа ТЦК СП, військова реформа відходу від радянської моделі до сучасної війни, ну і, звичайно, військово-промисловий комплекс. Війна стає зовсім інша. Вона динамічна, більш технологічна, і це потрібно враховувати. Вот так вот. Сказал, как отрезал. И у всех сразу. Ух, крылья за спиной. Сейчас Федоров придет, сейчас все сейчас решится.
Об этом, кстати, и Безуглая говорит. Правда, она вчера была что-то, когда министра назначали, как-то не очень в форме. Другий момент. Другий момент – це відносно загалом концепції мобілізації і шляху громадянина. Ми досі, крім термінів служби і ротації, ми досі не маємо відповідей. А який мій шлях? А чи не вкрадуть мене безпосередньо, коли після мобілізації відправлять в навчальний центр? Або коли я отримаю Давление, наверное. попередню гарантію, що попаду в той чи інший підрозділ. Чому? І хто це має опрацювати? Це має опрацювати парламент разом з Кабінетом. Да. Все ее, конечно, захейтили. Она потом на следующий день отличилась, что была чуть ли там не единственная, да, кто слушал Шмыгаля. Мол, я говорила, она показала потом полное свое выступление. Мол, смотрите, да, там тяжело, но как бы там что-то... Но суть никто же не слушает. А суть слушать не надо. Все надеются на Федорова. Вот Федоров сейчас изменит подходы в мобилизации. Даже Бутусов. Вперше на посаду міністра оборони призначена людина, яка, треба відверто сказати, в армії має серед тих командирів, які займаються безпілотними технологіями і безпілотними літальними апаратами, серед більшості командирів, не можу сказати за всіх, користується повагою і має певні реальні заслуги і знання в сфері війни. І дійсно знання достатньо високого рівня. Раніше ми не бачили призначень компетентних людей на посади, як правило, призначаються люди, які взагалі не мають ніякої ваги, не мають ніяких знань, яких дуже легко збити просто, або які там одразу лапки виставляють і виконують будь-які команди смотрящих будь-кого. То есть, смотрите, Федоров оказался грамотный военный специалист. Где только служил, непонятно. Ну, грамотный. От него Бутусов ждет, что он не будет выполнять команды смотрящих. Ну, а кто? Кто за Федоровым будет смотрящий? Короче, рассыпается это. Доволен Бутусов. Скажу своє бачення стосовно того тепер, що буде робити, що може робити Федоров, які основні небезпеки. Перша небезпека. Цілі дуже глобальні, але є великі застереги. Застерега в чому? Міністр Федоров не є верховним головнокомандуючим України. Ай, слушай, такой хороший, какое классное назначение. Вообще во класс, Федорова назначили. Но там проблема, он же не верховный главнокомандувач Украины. І від нього не залежать всі повністю ті питання, про які він дуже влучно і точно висловився у своїй стратегії. В першу чергу, від чого залежить успіх, щоб саме те бачення, яке Федоров озвучив у своїй промові, саме це бачення почав слухати і зважати саме на слова Федорова Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Тому що саме від Зеленського, як Верховного головнокомандувача, який очолює ставку Верховного головнокомандувача, який слухає доповіді, визначає завдання, залежить, чи буде все це зроблено. Ризик великий в тому, що Федорову можуть просто заважати. А його призначення зараз пов'язано з тим, що нарешті був звільнений Андрій Єрмак. І я сподіваюся, що все ж таки Федорову не будуть струмляти палки в коліса, і він нормально зможе працювати без спротиву зсередини самої влади, який був в нього раніше. Великий виклик для Федорова – це стосунки з головнокомандувачем ЗСУ Олександром Сирським. Тому що Володимир Зеленський сказав, що Сирський залишається головнокомандувачем, і, безумовно, міністр буде змушений, повинен всі ці свої плани, стратегії узгоджувати на даний момент з Сирським. Без Сирського все це не працює взагалі. Тому Ну так вот, Сырский теперь главное. Федоров настолько хорош, что Сырский уже мешает. мають бути стосунки з Зеленським, з Офісом, з головнокомандувачем ЗСУ. Все це треба реалізувати на практиці. Потрібно постійно контролювати, давати оцінку, робити висновки з того, що відбувається. І реалізувати всі ці плани дуже складно. Ворог не дає часу нам для роздумів. Ворог наступає. І для нас великі ризики, що ворог намагається прорвати Оскольський рубіж на Харківщині і вийти, прорватися в Харківську область. Це серйозний виклик. Для нас виклик – це намагання ворога захопити Славянсько-Краматорську агломерацію. І ворог прагне цього всіма силами, наступає з усіх сторін. 25 кілометрів вже фактично ворог від Слов'янська. Вони дуже близько підходять. І в Запоріжжя ми бачимо. Фактично фронт в 20 кілометрах.
то все це серйозні виклики. Чи можемо ми зупинити ворога? Так. Але всі ці рішення треба робити в умовах сильного тиску ворога. Часу для роздумів у Федорова нема. І Федоров, треба відмітити, потрапив в ситуацію, коли дуже важко. Його призначили не тоді, коли були найвищі очікування, не тоді, коли був великий мобілізаційний ресурс, не тоді, коли українська економіка і держава мали ще резерв, великий резерв стійкості і запаси. Федоров прийшов, коли ситуація просто критична, гостро критична. І виправляти ситуацію в таких умовах – це ухвалювати рішення, брати відповідальність на себе і не завжди робити популярні речі. В общем, очень большие ожидания от Федорова. Очень большие. По поводу, смотрите, по поводу там Бутусова можно по-разному относиться. Понятно, что Федоров это многие вот эти соросята, многие вот эти там эти кланы, они все очень, ну, которые, да, на прикормке были, они очень рады Федорову. И сейчас вот вы прослушали прям, ну, как, это прям классика. То есть хорошо, что назначили Федорова, но плохо, что он не верховный главнокомандующий, понимаете? И очень плохо, что сейчас в это время, самое тяжелое время, он обмолвился еще таким достаточно, ну, интересным наблюдением. Прорыв в Харьковскую область. Слушайте, а действительно что-то подобное есть. Товарищ министр обороны, группировка «Войск Запад» продолжает вести активные наступательные действия на всех 4 направлениях с общим фронтом более 320 километров. В декабре войсками группировки освобождено 6 населенных пунктов: Кучеровка, Подолы, Куриловка, Новоплатоновка, Богуславка и Деброво. Более 155 квадратных километров территорий. Еще в 10 населенных пунктах в настоящее время ведутся боевые действия по их освобождению. В целом, я так понимаю, что Купенск сейчас в режиме зачистки. Районы находятся под нашим контролем, но оцениваем, что противник не отказался от своего замысла. Его, скажем, наступательная операция, которую он проводил вот в декабре, в ноябре, в декабре месяце, успеха не принесла. Ну, понятно, там награждение. Смысл всего происходящего. А он заключается в том, что, ну, как бы там Россия заявляет, что контролирует Купенск, продолжает это делать. Ну, в общем, Бутусов как бы при всем своем флёре, он на самом деле, ну, как бы прав, что там все очень и очень непросто. Но остановит ли Федоров мобилизацию? При Сырском. Тут, похоже, не очень. І пакувати будуть, похоже, ще сильніше і далі. Тож ви бачите, ми якось не можемо переконати всіх на світі жителів України в тому, що необхідно захищати. Я сьогодні ввечері, верніше, вчора ввечері стала свідком, на жаль, історії, коли от пакували, в прямому сенсі слова. От прям пакували. От він кричить, я нічого не зробив. Я підходжу, бо я в темряві не розібрала, що це відбувається, підійшла ближче, представилась, звісно, тому показала посвідчення журналіста, і я не побачила, що у чоловіків, які пакували, називаємо це так, які затримували порушника, шеврони поліції. Тільки коли я наблизилась до цих хлопців, я це побачила. Я спитала, що відбувається. Він порушник, у нього немає документів, які би йому забезпечили відтермінування від служби. Але проблема в тому, що ми не називаємо, напевно, речі своїми іменами. Його не пакують, він порушник закону. От це ми... Это не его пакуют. Он нарушитель закона. Я подошла, показала корочку, я журналист, а что происходит? Как-то я свидетель, что случилось. Он нарушитель закона. Я така думка. А як ви вважаєте, в чому тоді ми програємо цю інформаційну війну? Тому що ми ж показуємо воїнів, як ви живі, бороните, успішно бороните, відвоюєте, тобто хтось же це робить? Дивіться, Ну, правда, мы вас живых показываем, вы ж воюете. Ты ж живой, ты ж военный. зараз в інформаційному полі море повідомлень, що той боєць відсидів там 90 днів на позиції, той там 120. А чому так 471. Да, а Є. чому так відбувається? От люди просто, ці, які втікають, вони не розуміють, що вони підставляють такого ж самого бійця, свого побратима. Убегаешь, подставляешь побратима. Вот это нормальная тема. И его не пакуют, ты же нарушитель. Ты просто нарушитель. Есть такой мем, там называется «Полтавский поли», «Полтавский поджигатель». Ну вот, например. Значит, Цієї ночі я гуляв по Полтаві, по вулиці Балакіна.
Ну, і вирішив поприкалуватися, попідпалювати двері в під'їздах. Ну, а як підпалював, то перед цим позвонив в пожарну, ну і казав, що щоб побільше води готували, бо буде не один і не два підпала. Ну, а для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Вот так вот. Так вот этот человек, это разлетелось на мемы, ну, с оторванной кукухой, понятное дело, да, понятно. Он стал, конечно, этот ролик, конечно, был, ну, популярен очень сильно. Так он тоже в ВСУ. Ви спросите, куди Палій пропав, а нікуди він не пропав. Я пішов добровільно служити в лави ЗСУ. Поки ще вчення нема, прийму присягу і буду вчитися воювати проти, ну ви поняли кого. Коротше, що, дракончики, Дракончики. добровільно пішов воювати і буду мочити гадів палить, щоб вони бігали, сука, суєтились, питались руками потушити, а воно ще дужче було горіть. Всім удачі і слава Україні! Героям слава! Вот так вот. То есть, понимаете, в чем дело? Этот человек не является примером. Его от армии надо гнать и подальше. Но нам говорят, что он элита, а ты ухилянт. Вот без глаза старший брат Мустафы Наема так и говорит, что ему даже жаль этих ухилянтов. На жаль, я надто емпатійна людина, тому що я думаю про них, думаю, ну, вибачте, зараз захотіть мене, але мені жалко, тому що я не знаю, як вони будуть жити. Ну, тобто вони живуть, вони житимуть в цій країні, дай Боже, ми не програємо, житимуть в цій країні, відчуватимуть себе, вони себе будуть відчувати другим сортом. Ну, бо тому що вони цього не зробили. Їм буде завжди стидно. Найгірше, що їм, ну, або не буде стидно, не знаю, як в них з цим. Але Самооцінкою але я впевнений, що почуття провини не завжди буде. І це дуже важко. Чесно кажучи, мені було б набагато легше жити без одного ока, ніж з постійним почуттям провини, що ось той тіп пішов воювати, молодець. Якби я теж міг піти, я не пішов, знайшов тисячу причин, в які я сам, чесно кажучи, не вірю. Це як? Я думаю, що вони насправді ті, хто каже, там, нехай діди депутатів підуть. І що там, вони самі не вірять в ці речі. Я впевнений, що вони в складні часи, коли там сидять на кухні, набухаються зі своїми друзями, потім всі виходять з кімнати. І ця людина сидить і розуміє, що вона зустрічається з жахом, тому що, ну, якби, ну, по-чесному, це дуже, я вибачаюся, на сексиста, але це дуже така чоловіча історія воювати. І жінки теж роблять неймовірно класно. Але, ну, по суті, це чоловіча історія, в тому сенсі, що ми, скоріше, це притаманні до війни. І ти в цей момент не пішов, я не знаю, вибачаюся, мене питання, як ти... Ну, типу, як тобі з цим... Я не знаю, мені жалко, мені... Жалко их, ну это ж мужская история. То есть, вот этот вот Полий полтавский, вот это мужик, а ты ухилянт. Тебя жалко. Ты вот это вот, ты... Ну, если такой британский пример привести, ты вот как находка в отеле Ritz в Лондоне. Ну, вот так. Третий день не могут поймать, он там уже прижился. Мышь серая, ты даже не мужчина. Кто ты такой? А люди, ну, видят, что это как бы не заканчивается все. Люди понимают, что это, ну, действительно, ну, беда. Крутят, силой тянут. И не от хорошей жизни всякие придурки загребают, а для статистики. А люди не хотят быть статистикой. Люди не хотят в эти морозы, вот нам говорит же Корчинский, вот ваша жизнь важнее, чем там наша. То есть жизнь в тылу человека не так важна, как вот этого призванного Полия. А как на передовой? Да плохо на передовой. Пытаешься согреться в посадке, в траншее. Тебя сразу находят, тепловизором вычисляют и лупят. Пехота ненавидит зиму. В основному там отак лінія складається з викопаних там посадки, чи там де можна маскувати цю позицію там от в таких місцевостях. І боєць не може обігріти цю споруду свою. Чому? Тому що тепло зразу моніториться всіма засобами виявлення, дрони тепловізійні, інші прилади тепловізійні. І якщо тепло, відповідно, значить там обігрівається, значить там є люди. І ми так, до речі, знищили не один ворожий бліндаж, і не засікли не одну, знищили не один десяток ворогів, які там не витримали, почали обігріватися і так далі. Але тим не менше, коли на вулиці там серйозний мінус,
Ну, людина має це робити або суперскритно, або отак. Це щодо першочергового впливу на піхоту. Зима найважчий період для піхотниці. Зима самый тяжелый период для пехотинца, безусловно. И в тылу плохо зимой, и на передовой зимой плохо. В тылу, вот, например, после удара в Харькове по логистике Новой почте, человек получил посылку, а там дырка. Он говорит, ну сигаретой прожгли, еще что-то. Не, она потом присмотрелась, и там у нее осколок. Вот такое еще бывает напоминание об этой войне. И на передовой, и в тылу. Все про войну. Все про войну. Но то, что сейчас происходит в Украине, очень и очень быстро отрабатывают и разрабатывают другие. Вот полигон китайской армии. Ну вот так. То есть они ползут, бросают дрончик, ты должен увернуться, его подстрелить. Увернуться от дрона, стрелять по дрону. Ну, то есть все, весь передовой опыт. Как не попасть на тепловизор со своим тем или иным, ну, какой, не знаю, свечкой окопной, чтобы как-то чем-то греться. Китайцы учатся, а украинцы приторговывают опытом и дронами, кстати, тоже. Вот опять Госбюро расследований. 549 дронов нашли у человека, военного, да, со взрывчаткой, на секундочку, на продажу, на секундочку, денежки, то есть он ими торговал. Вот вам скиды, вот этот человечек, все нормально. У него еще есть там арсенал, целое оружие, денежки. Все очень в серую работает. 7 лет тюрьмы ему светит за то, что он такой арсенал собрал, да, и еще им торговал. И мы понимаем, что эти дроны, ну, они не в армию идут, а куда-то в другое место идут. И после войны ждет очень много интересных, скажем так, криминальных разборок с использованием тех или иных видов вооружения, на которых сейчас там китайцы учатся. А что оно не доходит до фронта? Потому что есть спрос на это, и кому-то он в другое место их продает. Кто-то накапливает, использует, отправляет там, не знаю, в другие страны. Это все есть, это просто все как бы скрыто. Это как бы за 7 печатями. Ровно так же, как за 7 печатями и высвечивается, вот знаете, когда что-то такое тайное, о чем не говорят часто, берут на солнце, выставляют, направляют на него еще под солнцем еще и луч какой-нибудь фонарика. И это все так искривленно смотрится. Как это? Золкин перебазировался в студию, но дело его живет. Репортаж из места содержания пленных. Вы представьте, вот почти 3 года в этом лагере. Сколько уже приезжало корреспондентов? Так. У меня уже на вас выработался иммунитет просто. То есть вы уже, ну, я привык, что обезьянка... Подобається, що він говорить? Нет, просто иммунитет как-то неожиданно. Понимаете? Як завернув, да? Я как обезьянка в зоопарке, у которой иммунитет. А вы приехали, ну, ваша работа, вы выполняйте, пожалуйста, нет ошибок. Мне в любом случае придется здесь стоять и под камерой быть. Знаєте, я думаю, що вас дуже гризе, що вас не повертають, дуже гризе, що ви тут, що ви віддали свою молодість, своє здоров'я. Временами грызет, да, согласен. Когда спать ложишься, допустим, вечером, прям всякое, весь бред в голову лезет. Ничего страшного? Ваша молодість може тут пройти повністю, ви можете тут померти. То есть это к нему пришло... Обычно зачем это делается? Ну, давайте так, чтобы показать
там условия содержания, да, или о том, что, смотрите, все там цивилизовано, смотри, вот они там, чем они заняты, эти пленные, они там крутят мебель вот эту вот плетеную, то есть работают, у них есть какой-то быт, это тоже в этом есть ролики, это все понятно, но тут сначала непонятно, потому что это все разошлось на вырезке, и тут же какой посыл? Смотри, вроде как 3 года сидит в плену, а какой он, типа, наглый какой. А потом, когда немножко разбираешься, а оказывается, это из Донецка человек. Оказывается, он в Киеве учился. А журналистка его говорит, у тебя грызет, у тебя там... А у него нет вот этих всех чувств, которые ему приписывают. Значит, такая насильба. Значит, так не суждено. Ну, значит, я крякну в плену. Ну, ничего страшного. Все хорошо. А вдруг повезет? Представьте, я приезжаю домой. Мне хоп там за ранение выплатили 3 ляма. Хоп там пересчитали мне зарплату. А чого ви думаєте, що вас взагалі як героя будуть зустрічати? Чого ви не думаєте, що вас, я не знаю, як скотину десь заб'ють, десь посадять, десь як зрадника засудять? А за что? Я никому не изменял. За что? Я в плен не сдавался, меня в плен взяли. Так. В бою. Ще таке інтерв'ю даєте, да, де Вот. в груди себе б'єте? Второе. Я никого нигде не вламывал, не сдавал. Толком я даже ничего не знал, я рядовой. С меня спросить нечего. Все. Что мне? Ну, ничего даже не предъявят. А если попытается, это не получится. Что мне не предъявят? Ничего. С меня спросить нечего, я рядовой. Я даже не командир отделения, я рядовой простой. Мне безразлично. Приехал с плена, поехал домой, все хорошо. Так и ваши тоже приедут, все будет четко. Так цікаво, у вас очі блищать, світяться і Да, в надії такі вони. конечно. Глаза, говорит, светятся. Что ж ты у тебя глаза светятся? Что ж ты с какой-то ж ты надеждой? 3 года сидишь, не меняют тебя еще. А он говорит, что все будет нормально. Ничего страшного, воюют. Ну как, ну так бывает. Конечно, потому что скоро поедем домой. Как скоро? Наверное. Может быть. Слухайте, ну я вам бажаю довгих днів, розкаяння, мук. От я не знаю, що вам ще побажати, звісно. Раскаяние и мук она ему желает. Пришла к нему брать интервью, я так просто напомню. Ей там очень многие отказывали, там она подходила, а некоторые отказывались, говорит, но этот не отказался. Такого. А вам счастья, здоровья, и чтобы все у вас было хорошо. Обов'язково. Золотые слова. Підтримуєте? Да. Амінь. Его поддерживаю. Аминь. Он вам пожелал самого наилучшего. Да? Да. И он это вам сказал от чистого сердца. Я вірю. Я думаю, що ви не брехали. Я думаю, що ви зі мною щиро говорили, до речі. Совершенно верно. Я більше ніж впевнена, що тут багато хто бреше, чеше, це знаєте, таких історій, якісь там для журналістів. Оце. А тому що, чого вам бути щирим? Вам треба, щоб вас обміняли. Це ваша задача і, мабуть, єдина мотивація говорити з журналістами, щоб вас там батьки побачили, правда, що ви там... Это не помогает, хоть говори, хоть не говори. Вам там не знаю, 3 роки тут сидіти, правда? Ну, это не помогает, хоть говори, хоть не говори. А вам передачі, до речі, передають? Не пишуть вам не листи, нічого? Письма приходят. А чого передачі не передають? Я откуда знаю. Ну, в общем, она его так крутила, вертела, там это как бы история. Знаете, на самом деле она говорит, что мои дети там будут ненавидеть ваших детей и так далее. А он ей отвечает, что еще и на заработки поедете, там Украина и в Россию, и россияне будут ездить в Украину, еще это все перемелется, как так, ненависть, поколение. Он говорит, да ну это все как бы вот Франция, Германия воевали, после Второй мировой, после Великой Отечественной, ничего страшного. Все это как бы, все можно уладить. Сам из Донецка учился в Киеве, то есть это такая очень важная деталь, что это как бы, ну, поэтому он ее понимает хорошо, то есть, ну, все ясно. И она растерялась от того, что у нее там глаза горят, то, что жить хочется, понимаете? Жить хочется. И ты всегда теряешься вокруг тех людей, которые хотят жить. Этой бабушке, которая под одеялами 3 с собачкой, она уже старенькая, но ей жить хочется. И это, наверное, самое важное. Это самое важное. Ну, вот людям хочется жить, и они уезжают. Ну, подъехала статистика, что 470 тысяч мужчин легально уехали из Украины за время войны и не вернулись. Пограничные службы сообщают разных стран. 70 тысяч пересекли границу нелегально, по всей видимости, это без учета Беларуси.
187 в Польшу тысяч, 227 в Румынию, 112 в Молдову. Со Словакии единственная положительная динамика. Вернулись на 61 тысяча человек больше, чем уехали. Ну, короче, нам говорят, ну, какие миллионы? Нет, ну, всего-навсего, что там, 70 тысяч нелегалов. Люди бегут, они хотят жить. Люди хотят, ну, жить свою жизнь. Такую, какая она есть. Люди хотят что-то бесшабашного. Люди хотят учиться. Вот, например, выходит рейтинг, вот тоже так интересно, публикует Униан рейтинг университетов. Значит, в топ-10 8 университетов китайских. Это глобальный рейтинг, лейденский. Значит, эксперты говорят, что, значит, этот сдвиг, ну, один Гарвард только на 3-м месте, американский, и там на 10-м Торонто университет. Эксперты говорят, что это вот Китай просто возрождается в высшем образовании, растет, американские вузы сталкиваются с проблемами. Шэньцзянский университет теперь первое место в рейтинге занимает, шанхайский второе место. Причем интересно, что рейтинг публикуется с 3-летней задержкой, охватывает период с 20 по 23 год. То есть, представьте, как 26-й. Ни один из украинских вузов в рейтинг не попал, а этот рейтинг охватывает 10 тысяч учебных заведений в мире. Где-то в 3-й сотне из 10 тысяч, в 3-й сотне появляются российские вузы. Ну, это так, чтобы понять. А мы вот смеемся, мы лучшие на планете, зашитые в этот украинский глобус. Мир надо смотреть на мир. На мир смотреть. Дурачиться надо. Вот, пожалуйста, да, то есть... в московском, ну, я имею в виду, что как бы надо дурачиться, да, но как бы с юмором. Но юмор, например, в московском метро не оценили. Там выбежал человек в ластах, начал танцевать, он с колонкой. Ну, короче, люди как-то, видите, не особо им понравилось это все действо. Танец в ластах. Ну, и, в общем, 4 дня ареста. Да, и штраф впаяют за вот этот пранк, то, что он устроил. Но люди хотят жить. Они хотят вот метро, они хотят вот передвигаться, перемещаться, учиться чему-то. Развиваться. Сегодня сообщили, что Сэм Альтман, который искусственный интеллект, это ChatGPT, OpenAI компания, он разрабатывает интерфейс, называется этот интерфейс мозг-компьютер. Ему дали $250 миллионов для того, чтобы мышки и клавиатуры заменить. То есть цель — обеспечить некую бесшовную связь между мозгом человека и искусственным интеллектом, чтобы максимально раскрыть человеческие способности. То есть, значит, сначала продукты для медицинского применения, а потом для более широкой публики. Значит, похожий проекту нейролинка у Маска. Смысл какой? Чтобы ты смотрел условно в монитор и управлял там силой мысли, какими-то другими вещами, импульсами. То есть мир идет вперед, развивается. В Китае в том же, где вот такой уровень образования, там уже даже нет вот этих блогеров традиционных на стримах, которые презентуют товар. То есть, смотрите, создали модель, поставили на экранчик, мониторчик перевернутый, поставили рядышком телефон и снимают эту модель искусственного интеллекта, которая что-то готовит. На всех языках мира. Она рассказывает про продукт, про продукты. Там рядышком кто-то на рыбалке, искусственный интеллект. И это все запускают в стримы, в социальные сети. И вот так это вот до этого дошло. А мы где? С героем мема я ходил, поджигал квартиры, звонил в пожарку, придурком, да, жизнь которого ценнее, чем жизнь ухилянта, которого жалко. То есть это же взгляд в какое-то будущее. И вот об этом будущем надо думать. И к нему надо стремиться.
Но будущего в войне не будет. Нам Федорова как мессию показывают. Сейчас будет цифровая эпоха, сейчас роботы начнут воевать, еще кто-то начнет воевать. Нет. Дождемся все-таки вот этого орешника, который третий должен быть. Ну и, собственно, и все. Да. Ну, по поводу Корчинского, значит, есть, это из свежих новостей, его свежая публикация, вот она приходит. Значит, завтра, не завтра, в воскресенье, 18 числа, там есть военный, который собирает на Майдан против ТЦК людей. Да, и вот пишет Корчинский об этом событии. В воскресенье, 18 числа, ФСБ попробует организовать в Киеве, на Майдане и в других городах Украины акции против ТЦК. Для оккупантов противодействие мобилизации в Украине есть самым важным ударом по нашей, даже важнее, чем удары по энергетике. Значит, призывы выходить на акции против ТЦК через телеграм-каналы распространяются. Эти каналы модерируются ФСБ. Значит, телефонные звонки, фальшивые ветераны, активисты обращаются. Каждый, кто поддастся на вражескую агитацию или будет ей помогать, будет наказан. И вот это еще. Пильнуйте. Ну, типа, пильнуйте, будьте бдительны, понимаете? Так, ну а что ж там у нас, собственно, с Трампом? Ну, он закрытую встречу с Такером Карлсоном провел. Значит, несколько фотографий опубликовали, да. Также там с Такером Рубио вместе, Сьюзи Уайлз, это глава аппарата. Кирилл Дмитриев призвал Европу слушать папочку и прекратить продвигать в СМИ тему сопротивления возможной операции США в Гренландии. Ну, троллит Дмитриев, понятное дело. Ну, Трамп это понятно, Трамп это еще тот, как бы, товарищ. Значит, но вот уже эти инсайдеры публикуют, что похоже обстрел будет не сегодня. На данный момент ситуация спокойная, стратегическая авиация без активности, дронов пустили немного, однако остается предупреждение по баллистике и орешнику. Несколько дней готовятся к новому удару россияне. По состоянию на сейчас нет признаков, что будет он этой ночью. Значит, сегодня поспим, если угроза будет, предупредим, пишут они. Да, друзья, ну вот так. Собственно, завершим мы сегодняшний шум. Всем большое спасибо за то, что присоединились, за то, что, несмотря на поздний вечер, все равно мы вместе, и все равно вы пишете, все равно вы интересуетесь. Так, спасибо, что поддерживаете. Ну, обратите внимание на обращение, его вырезали, наложили фон, фиктивное видео, походу остальные все, почему только сейчас заметил. Обращение чье? Это давненько уже было. Зеленского, наверное, да, о Зеленском идет речь. Спасибо большое за поддержку. Да, сегодня какая-то странная картинка была у Зеленского, я обратил внимание. Очень странная картинка. Значит... Так, ну, в общем, друзья, подведем итоги нашего сегодняшнего опроса. К чему приведет черная зима? 5% к похабному миру, 28% к еще большей катастрофе, 33% ни на что не повлияет, просто людей жаль. Ну и 34% придет черная весна. Да, сейчас на самом деле черные времена. Побольше шума, Александр, спасибо большое, пока всем спать, кто-то пишет, да, время позднее, действительно, спасибо, Александр, нормально пошумели, да, действительно, значит, покажите, грустно сегодня было, так а чему радоваться, ну, как бы поводов для радости нет, весна приведет к весне, ну да, значит, Александр из Калифорнии, Сакраменто, Сакраменто. Господин Алекс Шелес, если бы не война, я клянусь, мне все равно, как живут украинцы, но я никогда не ожидал, что люди могут так ненавидеть друг друга, даже зная их. Да. Так, значит, вопрос был в
Да, вот от Мирослава. Здравствуйте. Это в Колобок, куда мы катимся. У меня родственник живет в Киеве. У него с квартиры ТЭЦ-5 видно как на ладони. Он говорил, мол, ТЭЦ-5 целая, никаких прилетов туда нет, но у них уже 5 суток нет света. Я из Закарпатья пишу. У нас в плане света в Украине всегда было лучше, нежели в других областях. Но в последнее время электричество дают там тоже по 3 часа в сутки. В связи с этим вопрос, для чего эта война украинцам и россиянам? Для антинато? Так это же мечта НАТО, чтобы Россия и Украина терзали друг друга, ослабляя силы самих же себя. По свету много вопросов у людей есть. Обстрела нет, обстрелы есть, они реальные. Но как она распределяется, эта энергия, кто сидит и почему сейчас запускают эту историю? Смотрите, что они делают. Они же не делают ничего. Ну или, по крайней мере, по восстановлению. Ничего же нет вот этих. Никто не говорит о запчастях для трансформаторов, для таких-то. Никто не говорит о каких-то таких, профессиональных решениях. А вот мы там прикрутим наружную рекламу, гирляндочки, освещенница. Никто об этом не говорит. Наоборот, всех загнали в жуткие графики, а там есть, оказывается, есть же линии, которые можно запитать. Но в то же время вы признаете отопление электрическое, дома с таким отоплением, как критическую инфраструктуру, то есть на них свет есть. То есть их отключать не будут. Получается странная история. Если ты можешь управлять вот этим сегментом, то в целом, как выглядит твое управление, может, это вообще спланированный этап этой войны для того, чтобы закошмарить народ, чтобы те уже плюнули, согласились на все и быстренько выйти из этой войны, но там, выторговав 800 миллиардов, например, на восстановление. Или вот это, как они сейчас, процветание. Ты, елки, какое нахрен процветание? Они сейчас употребляют это слово всерьез. Процветание Украины после войны. Ну, просто какой-то нонсенс. Надо лет 25-30 раны зализывать, и плюс-минус это чтобы деньги были на это, чтобы долги простили, чтобы плюс-минус хоть как-то экономику наладить, какие-то секторы там новые, какие-то, не знаю, промышленность, хотя бы там логистику, транспорт, ту же энергетику. Хотя, в принципе, мне писали вопрос в прямом эфире сегодня, и вы знаете, я так, правда, задумался. Налоговая отчетность, как-то прикинули, сколько пенсионеров работающих, сколько платят налог. Как-то так украинцев что-то немного. Так вот, если посчитать в целом, осталось. Как-то совсем не 28, не 30 миллионов, там, как пишут, не 20 даже, а гораздо-гораздо меньше уже украинцев в Украине по налоговой. Поэтому это такая очень интересная тема. Вполне себе. Так, значит... так, на Лубянке не спят. Ха-ха-ха, смешно. Капитализм — это лихва, тырочка. Ага. Саша не в Украине. Он там под санкциями. Зели в России, где он никогда не был, он агент. Саша, да, это да. І там, скажімо так, не в честі. Олександр, привіт. Не буду розтягати питання. Спитаю коротко. Зеленському залишилося 1, 2, 3 місяці. Ваша думка? Я думаю, да. Они готовят транзит, переход. Смотрите, почему 2-3 месяца, 2-3 недели, почему? Они быстро должны организовать выборы, и провести, в общем, у руля Украины будет кто-то другой. То есть не Зеленский. Зеленский уйдет под гарантии. Пока думается так. Вряд ли он пойдет сам. Хотя некоторые там эксперты и люди разные говорят, что нет, он сам пойдет, они там придумают. Вот смотрите, света нет, какая ДИА, какие электронные голосования. То есть все прекрасно понимают. Насколько будет легитимно, ровно настолько, насколько там признает Запад. И, наверное, Россия. Да? Гласно или негласно. Вот сейчас же я не просто так вам показал Скотта Риттера, не для пропаганды. Он же какой комментарий дает? Атаковали резиденцию, его назвали главарем режима, значит, за ним будет охота. Нет, никто не охотится, поезда ездят, гости приезжают. И это не... Смотрите, Зеленский выходит и говорит, у нас по состоянию на вчера не было ракет ПВО. Сегодня пришел транш, и ракеты появились. Это его слова. А гости ехали когда? Вчера, позавчера. То есть они ехали, получается, в Киев к Зеленскому, где нет ПВО ракет.
Это точно договорняк, понимаете? Понятно, что Зеленский там прибрехать мог, конечно, но вообще это, конечно, точный договорняк. И он, похоже, еще пока в силе по поводу этого. Поэтому тут задача, видимо, Зеленский должен организовать транзит власти, и поэтому новая команда вот это тоже в том числе и под транзит некий. Но Зеленского будут менять. Он сам это понимает, все это понимают. Может упереться, конечно, там, но, судя по всему, вот эти торги, которые очень часто, ну, вдумайтесь сами, сколько раз встретились с российской стороной, сколько раз встретились с украинской. Ну, не знаю, там счет, пропорция 2:1. Они торгуются за выход, не за процветание Украины 800 миллиардов, а за, ну, как программу выхода. Вы же видите, что сейчас делает Зеленский? Он слово в слово повторяет британского министра иностранных дел. Не она за ним, а он ее повторяет. Это британская ЦУ. Вашу Юлю Т. выпустят и через месяц отравят. Типа сама умерла. Грустно, факт. Ее уберут. Она много знает. Очевидно. Я не думаю, что она очень много знает, если честно. Нет, не факт. Это все, конечно, очень... А знает о чем? Просто что она... Вы имеете в виду, что она сейчас начнет под ударом развязанный язык? Ну, это кто-то сыграл эту тему. Кто-то Юлину карту сейчас сыграл. Например, там Снежана Егорова в эфире у меня сегодня говорила, что там чувствуется такой, как бы, комбинаторика чувствуется Коломойского. Он в такие игры любит играть. Не знаю, насчет Коломойский или нет, но кто-то явно сыграл эту историю. Причем в темную. Юля не в курсе. Зеленский даже не в курсе. Зеленский подумает, что это ж мне на руку, типа там вот конкурента политического. Но тут игра какая-то другая. Тут именно выбивание, мне кажется, парламента и наведение вот этого срача. Ведь нам же как говорили, почему нельзя проводить выборы? Помните? Было в прошлом году. Откроется у всех вентилятор и будут набрасывать на него все на свете. Всех рты поддувало пооткрываются, и вот это польется все. Так вот сейчас это время. Выборов еще нет, они там только закон готовят, а уже сейчас это время настает. Уже сейчас люди недовольны Миндичами, люди недовольны, выходят против ТЦК на Майдан, Корчинский говорит, это ФСБшники, а уже не работает вот эта схема, ты ФСБшник. Нет, люди недовольны, все прекрасно понимают, вот сейчас фото, видео, фиксируют номера, показывают, вот этот показывал в каком-то шуме ТЦКшник, который, Тернополь, по-моему, который там бил людей и снимал вот это вот селфи с ними, типа стримил, ну или там блогом забивал этим видео. Его наказали, отправили типа на передовую, ну так нам рассказали, понимаете? То есть его одного точечно, потому что он слишком перешел эту черту. Люди начинают понимать, что они что-то могут, они собираются вместе, да, их пшихают газом, да, но они мстят. Во Львове уже расстреливают бусы ТЦК. То есть это уже начинается движение. Плюс политический срач, плюс коррупционный. И я думаю, что... Ну, давайте честно. $4000 Юлия Тимошенко это так. Это просто... Это именно... Она это восприняла как... Это как вот... Это даже не пощечина. Это так бы это плюнуть. Ну, как бы оскорбить и плюнуть в нее. А она утрется, отмоется и будет бить по щекам за это. Потому что это люди другого уровня, другого... Ну, давайте так. Ну, вот представляете, к Зеленскому пришли и нашли у него $4000, которые он якобы взял от... Ну, не знаю, от кого. Кислица пришел устраивать своего там ребенка в канцелярию офиса президента, например, да? И тут и дает ему... Это вообще мелочи, это очень мелкая история. А тут депутаты подставные, то есть, ну вы понимаете. Это специально, это шпилька, которую ткнули Тимошенко и ткнули, чтобы она заорала. И вот она начала орать про фашистский режим, про борьбу, про врагов Украины, про то, что Украине осталось через 5 лет, ее не будет. То есть это специально все сделано. Так, 40 тысяч, не 4 тысячи, 40 тысяч, да, извините, да, оговорился. 4 пачки имеется в виду, 4 по десятке, да, 40 тысяч.
Да, 4 умножить на 10. Ой, Саша, великий оптимист. А как еще тут жить? Вот там 40 миллиардов, 40 миллионов. Да-да-да. Так. Саша, меня Юля любые интересует. Интересно, почему образование отсутствовало всеобщее, и люди разучились думать. Потому что люди хотели карнавала. Ну, смотрите, тяжелые 90-е, выход из них тяжелый, нечестные правила игры, там, олигархи, бандиты, бандиты во власти, вот это все, нарожали этих детей, вот это поколение, которое сейчас. И они хотели праздника, и был период празднеств, крутых шоу, ярких концертов, юмористических, еще каких-то. А потом он резко оборвался, и вот смотрели, помните, перед Новым годом все видели, что там американцы, еще кто-то Януковича слушали. А некоторые мои знакомые смотрели концерт. Я вот только не помню, 21 год, 22-й наступал. Там было много разных концертов, и канал Ахметова сделал на Софиевской площади сцену под открытым небом, и внутри там 2 сцены, там какая-то студия, короче, типа «Огонек», Софиевская площадь, и там половина была песен на русском, половина на украинском, артисты все вот это. И это было вот как раз-таки, кто мог подумать, что через 1,5 месяца вот это все начнется, да? И ничего, нормально пели, и украинские артисты по-русски, и разные. И вот я знаю людей, которые включили в этом году вот тот «Огонек». Я посчитаю, что это очень символично. Ну, то есть, знаете, как вроде вот годы вот эти вырвали, и вполне вероятно, что, может быть, следующий будет нормальный какой-то огонек, и нормальный, в мирной, нормальной стране будут шутить, смеяться, веселиться, радоваться. Там с языком не будет вопросов. Может, это все-таки нам как бы галопом вот это год лошади и принесет. Всем привет из Файфеля. Да, вот столько церквей в Москве. Браво, да. Так, добрый день, Александр. Да, спасибо большое, друзья. Всем доброй ночи. Уже перешагнули мы по украинскому часовому поясу в следующие сутки. Я очень благодарен всем за то, что не забыли поставить лайк, за то, что этим вечером мы сегодня вместе. Не будет такого, Саша, пишут, не будет. Я не раввин, конечно, но я вам хочу сказать, подождите, все возможно. Кто вообще думал, вот вы думали, что Трамп пойдет Гренландию захватывать? Думали? Так это невозможно. Как это? В принципе, что придет Америка и скажет, отдай Гренландию? Или, например, что Америка возьмет, украдет Мадуро и скажет, все, Венесуэла, теперь мы тут у тебя. Это как, знаете, в древности выходят 2 таких царя. Один другого убивает, и тот прибирает к рукам его царство, да, его земли. То есть это же не может быть. Поэтому всегда есть вероятность, не отбрасывайте ее. Вероятность быстрого ухода Зеленского, быстрого окончания войны. Быстро всегда можно. Причем, мне кажется, что в России сейчас тоже на низком старте по поводу этой дипломатии. Они готовы. Европу ж никто не послал. Вы заметьте, Россия не послала Европу. Хотя могла, имела полное моральное, если мы там с точки зрения политики по-зеленски рассуждаем, моральное право имела так вообще. Нет, она сказала, будем говорить, давайте. На достаточном уровне отношений. То есть, как мы посчитаем, вот такой уровень отношений у нас и будет. Потому что это вы к нам пришли. Россия добилась, что к ней пришли. К ней ползут. Британия, шибко гордая дама. Видите, как сейчас... это быстро все разрешится. Быстро разрешится. Дай бог, чтобы, конечно... без орешников, без каких-то еще там по территории Украины, потому что понятно, что по Европе никто бить не будет. Пока, да. Посмотрим, как там с Балтикой
случиться с теневыми, не теневыми как бы рейсами кораблей. Но тем не менее. Спасибо всем большое. Хороших выходных. Добра и света. Хорошо пошумели.